Центр самопознания, Дух Времени назван таким образом тоже неспроста, потому что это некий вселенский поток, в котором мы находимся в каждую секунду, минуту. И когда мы находимся в этом потоке, то все нам возможно, потому что э, некая река жизни, в которой мы идем, мы в ней, мы в русле этого течения мы получаем автоматически все, что пожелаем. Но как только мы включаем э, некие механизмы, э, страхи, обиженность, свое эго, мы начинаем двигаться против духа времени. Вот мы об этом можем и не знать, что мы движемся против духа времени. Мы просто, допустим, так устроены, собраны по факту своего рождения. Нам не хватило любви от родителей, нас зачинали э, не с желанием зачать, а просто. Потому что это, это было просто, и получается, что человек э, утерял эту вот э, путеводную нить нахождения в потоке единственной радости. Поэтому так грустны наши лица, так много людей, которые страдают совершенно бессмысленно, непонятно ради чего. И существует даже очень масса всевозможных духовных мифов, что человек обязан страдать, чтобы духовно развиваться. Да ничего подобного, просто мы не должны страдать. <свят> Если мы делаем все в потоке времени, мы наслаждаемся этим покоем, этим плавным течением и этими объятиями любящей матери. Но вот как из этого потока не выпасть, как к нему прикоснуться, для этого мы создали центр, мы попробовали показать, не просто давать практики, а показывать как каждую секунду, и минуту можно в этом потоке пребывать, не выходя из него. Естественно, для этого нужна определенная инициация, для этого нужно определенное состояние. И если человек начинает получать или прикасаться к этому состоянию, то у него уже возникает внутренняя потребность не выходить из этого потока приобщать к этому потоку все больше и больше людей. И постепенно происходит некое такое вот информационное, духовное, энергетическое заражение. Люди включаются, они как лампочки включаются, включаются, включаются. Но для того, чтобы они включались, э, необходимо много-много работать. На самом деле наше эго это механизм, когда человек сам себе вредит, но он об этом не знает. Он как маленький ребенок, который обижен. Э, поступает так, как его собрали. Если его недолюбили, он будет добиваться этой энергии любви агрессивными методами. Отсюда войны, отсюда жадность, отсюда масса-масса насилия. Вот. Но когда мы приходим в этот поток, все начинает потихонечку гар гармонизироваться и приходить вот в состояние естественной радости. Ничего выдумывать не надо, велосипед тоже придумывать не надо. Все настолько просто, настолько честно и настолько вот, доступно, но для этого человека конечно нужно вести в это состояние, чтобы он в этом состоянии жил, пребывал. У кого-то это происходит как спонтанное включение, кому-то нужно много заниматься, чтобы со временем произошел вот этот вот качественный переход из одного уровня сознания на другой, а для кого-то занятия тоже, дают и развивают, но вот этот щелчок может и в этой жизни даже не наступить, он может наступить в следующем. Но как накопление вот того бесценного опыта, а, тоже очень важно заниматься собой. Собственно говоря, тоже ради чего мы пришли в этот мир, это и есть занятие самим собой. А, это и есть познание самого себя, своих глубин. И когда начинаешь прикасаться к своим внутренней сути, то понимаем, что человек безразмерный существо, он не ограничен своих возможностей. Единственное ограничение наших возможностей является наша ограниченность, наша неразвитость, э наши страхи, обиды, претензии. Вот, вот только они являются той тюрьмой, в которой мы добровольно себя заключили. И э занимаясь вот четко последовательно в конкретной системе. Человек включается совершенно неожиданно. Вот ты смотришь за человеком, вот он занимается, занимается, слушает пока механически, воспринимает все механически. Да, ему кажется это интересно, он там обучается, он там конспектирует, он трудится. И вдруг в какой-то момент хлоп, и все это уже не нужно. Потому что естественный поток реки приносит ему тех людей, которые ему нужны, те события, в которых он компетентен. Он подтягивает то, что позволяет ему развиваться более мягко, уверенно и отлично. И вот эта естественная жизнь, к сожалению, мы ее теряли. Это просто через такую систему обучения мы возвращаемся к этой естественности. Мы не открываем Америку, мы не придумаем там заумных каких-то вещей. Мы, наоборот, стремимся упростить жизнь до ее естественного состояния. А человеку, который умственно накручен и который находится в левом полушарии, в своем развитии постоянно пребывает в левом полушарии мозга, это непонятно. Потому что вот этот естественный поток, он строится через правое полушарие. Но для этого нужно раскрыть эти центры, пока они в закрытом состоянии, человек даже не догадывается, что такое состояние блаженства, оно естественно, оно может быть в каждом, в каждом из нас, и оно изначально заложено в каждом из нас, его стоит лишь только пробудить.